Приветствую вас, дорогие гости и подписчики нашего канала. Для всех любителей криминальных историй наш психологический проект «Про нас» предлагает вашему вниманию криминальные истории с участием нарциссов и психопатов, совершенные против членов своей семьи. Как вовремя распознать этих потенциальных преступников, скрывающихся под маской социально благополучных личностей? Чтобы не стать жертвой этих смертельно опасных людей, мы рассказываем на нашем основном канале про нас, ссылку на который я дам внизу под этим видео. Также прошу вас не забыть подписаться на наш канал и не забыть поставить лайк авансом, так как это позволяет нам снимать чаще и более качественные видео для вас. Руди Юджин. Каннибал Дамбы. 26 мая 2012 года Руди Юджин напал на бездомного Рональда Поппа и искалечил его на дамбе МакАртура в Майами, Флорида, США, что попало в заголовки газет по всему миру. Во время 18-минутной видеозаписи столкновения Юджин обвинил Поппа в краже его Библии, избил его до потери сознания, снял с Поппа штаны и откусил большую часть лица над бородой, включая левый глаз, в результате чего тот ослеп на оба глаза. В результате шокирующего характера инцидента и последующего освещения во всем мире в средствах массовой информации Юджина стали называть «зомби Майами» и «каннибалом с дамбы». Нападение закончилось, когда Юджин был смертельно ранен офицером полицейского управления Майами. Руди Юджин. Хотя друзья и семья рассказали подробности жизни Юджина, причина нападения остается неясной. 31-летний Юджин, работавший в то время на автомойке, был разведен после серии мелких уголовных арестов в возрасте 16 лет, последний из которых состоялся в 2009 году. В то время как источники в полиции предположили, что причиной могло быть употребление уличного наркотика, такого как соль для ванн, эксперты выразили сомнения, поскольку токсикологические заключения смогли выявить лишь небольшое количество марихуаны в организме Юджина, оставляя конечную причину его поведения неизвестной. 65-летний Поппа, выпускник Манхэттенской средней школы Стайвисант, был бездомным, и его семья, проживавшая отдельно, долгое время считала его погибшим. Утром 26 мая 2012 года 31-летний Руди Юджин поехал в Майами-Бич, штат Флорида, на неделю городского пляжа. Проведя на месте 30-40 минут, что заснято на видео с камер видеонаблюдения в машине и вокруг нее, около полудня он покинул ее и начал пересекать пролет дамбы МакАртура длиной 4,8 километра, снимая с себя одежду и избавляясь от своих водительских прав по мере продвижения на запад, по словам очевидцев. Его автомобиль был в конечном итоге обнаружен и отбуксирован полицией Майами-Бич. Внутри машины полиция обнаружила Библию и 5 пустых бутылок из-под воды, которые, как они полагали, были недавно выпиты. Юджин, который в конце концов полностью разделся, сбросив даже обувь и Библию на месте преступления, столкнулся с 65-летним Рональдом Поппа примерно в 13:55. Поппа лежал под надземным виадуком для перевозки людей Metro Mover, когда Юджин начал избивать его, стаскивать с него штаны и кусать за лицо. Нападение произошло на западном конце дамбы МакАртура, недалеко от штаб-квартиры Miami Herald в городе искусств и развлечений в центре Майами. Сначала считалось, что ни Юджин, ни Поппа не знали друг друга до их встречи, пока в июльской публикации 2012 года не выяснилось, что Юджин встретил Поппа, работая в сообществе бездомных Майами. Проезжавший мимо велосипедист Ларри Вега обнаружил место происшествия и предупредил власти по 911. Через несколько минут прибыл офицер полицейского управления Майами Хосе Рамирес и, внимательно осмотрев зрелище, предупредил Юджина, чтобы он воздержался от нападения на Поппа. Юджин проигнорировал предупреждение полицейского и вместо этого, по сообщениям, зарычал на него, а затем продолжил кусать свою жертву. Атака закончилась в 14:13. Офицер Рамирес сначала выстрелил в Юджина один раз, что оказалось неэффективным,
а затем еще 4 раза. Это испытание было зафиксировано камерой наблюдения в здании Майами Геральд. Видеозапись с камер наблюдения показывает, что атака продолжалась 18 минут, прежде чем прибыла помощь. Лучшие друзья человека, который, по словам полиции, совершил нападение в стиле каннибала на дамбе МакАртура, надеются, что полицейское расследование покажет, что заставило Руди Юджина сорваться. Друг Юджина Бобби эксклюзивно рассказал, что знал, что у его друга есть секрет, но он умер, так и не узнав, что это было. «Он сказал, что хотел нам что-то сказать, но не был уверен, что мы поймем», — сказал Бобби. «Я не знаю, что это было». Бобби и его друг Джо знают Юджина со средней школы. Более 15 лет спустя они говорят, что образ их друга, лежащего голым после того, как он откусил лицо незнакомству, просто не совпадает с тем человеком, которого они знали. «Я видел видео, и это не Руди», — сказал Бобби. «Физически это был Руди, но мысленно это был не он. Я все еще отрицаю, что он ушел», — сказал Джо. «Я не могу поверить, что это он. Я не могу поверить в то, что я услышал». Друзья Юджина говорят, что он не был пьющим или наркоманом. На самом деле они говорят, что когда они видели его в последний раз в четверг перед смертью, Юджин дал обещание. Его последними словами ко мне было то, что он хотел бы наладить свою жизнь и стать ближе к Богу, сказал Бобби. И он хотел бросить курить травку. Вот и все. Полицейские Майами считают, что 31-летний мужчина находился под воздействием чего-то гораздо более сильного, чем марихуана в тот день, когда он шел по дамбе МакАртура, сбрасывая по пути одежду. Власти полагают, что ЛСД или, возможно, дизайнерский наркотик, известный как соль для ванн, мог попасть в организм Юджина, когда он жевал лицо своей жертвы, Рональда Поппа. Его друзья не сомневаются в этой теории, но они и не думают, что Юджин был ответственен за это. Должно быть, кто-то подсыпал ему какой-то наркотик, потому что Руди даже не проглотил бы таблетку тайленола, сказал Бобби. Пока они не получат ответы, все, что у них остается, это воспоминания, и если бы я был там, я гарантирую вам, этого бы не случилось, непреклонно сказал Бобби. Он бы благополучно добрался до дома, отоспался, встал бы на ноги, и нас бы сейчас здесь не было. Поппа был госпитализирован в мемориальную больницу Джексона в критическом состоянии. У него отсутствовало 75-80% лица над бородой, а левый глаз был выбит. Он перенес операцию по восстановлению лица, на завершение которой ушли месяцы, но он остался навсегда обезображенным и слепым. Чтобы помочь покрыть расходы, был создан фонд, который с 17 июля 2012 года собрал $100 700. 19 июля Поппа обратился в полицию, поблагодарив ее за спасение своей жизни, объяснив, что Юджин, которого он едва знал, подошел к нему по-дружески, но затем, пожаловавшись, что не смог набрать очки на пляже и кое-чем подкрепившись, начал говорить о том, как они умрут. Обвинил Поппа в краже его Библии и внезапно и без провокации напал и задушил его борцовскими приемами, а затем вырвал ему оба глаза. Поппа потерял брови, нос, части лба и щеки, а также левый глаз и остался полностью слепым из-за повреждения оставшегося правого глаза. Он перенес многочисленные операции по восстановлению поврежденного лица. После реабилитации он прибавил в весе 50 фунтов и заново научился одеваться, самостоятельно питаться, принимать душ и бриться. Ему было предоставлено разрешение остаться в медицинском учреждении на неопределенный срок. Хотя вскрытие не выявило в желудке Юджина человеческой плоти, было обнаружено несколько непереваренных таблеток, которые не были идентифицированы. Хотя источники в полиции предполагали, что к этому мог быть причастен уличный наркотик соль для ванн, предварительные отчеты токсикологической экспертизы были положительными только на наличие каннабиса. Власти сочли отрицательные результаты убедительными. Шериф округа Бродвард Аль Ламберти выразил убеждение, что роль сыграло какое-то новое лекарство, на которое еще не проводились испытания. Всемирно известный токсиколог Барри Логан сказал, что поведение Юджина соответствовало соли для ванн, и что токсикологи проверяют не все, что может быть. А директор токсикологии Университета Флориды доктор Брюс Голдбергер сказал: «Мы некомпетентны.
У нас есть инструменты, у нас есть изощренность и ноу-хау, но область развивается так быстро, что нам трудно уследить. Это почти как гонка, в которой мы никогда не сможем победить. Руди Юджин родился в мемориальной больнице Джексона в Майами, Флорида. Он имел гаитинское происхождение от своих родителей-иммигрантов, которые развелись через несколько месяцев после его рождения. Юджин никогда не общался со своим отцом, который умер, когда ему было 6. Ребенком он посещал евангельскую баптистскую церковь в Вефеле со своими семьями почти каждое воскресенье. Юджин учился в средней школе северного Майами-Бич. В 10-11 классах играл в ее футбольной команде в конце 90-х годов. В возрасте 17 лет он перевелся в среднюю школу северного Майами. После окончания учебы Юджин зарабатывал деньги из таких источников, как продажа компакт-дисков и работа в Макдоналдс, а также в телемаркетинге. Его последним известным местом работы было мытье автомобилей в местном автосалоне. Юджин выразил заинтересованность в создании собственной мобильной автомойки. Брак Юджина с 2005 по 2008 год закончился разводом, и его жена сообщила, что в их отношениях имело место домашнее насилие. Развод был оформлен 8 января 2008 года. Детей в их отношениях не было. Юджин жил отдельно от своей бывшей жены до самой своей смерти. Юджина арестовывали 8 раз с тех пор, как ему исполнилось 16 лет. Причем первый арест был за нападение в 1997 году. 25 февраля 2004 года Юджин сломал стол, разбросал предметы по дому и вытолкал свою мать из кухни. После этого его мать рассказала полицейским, что он сказал: «Я приставлю пистолет к твоей голове и убью тебя». Это преступление привело к тому, что он отбыл испытательный срок за сопротивление полицейскому без применения насилия. Остальные обвинения были в основном связаны с марихуаной, от которой он выразил желание отказаться. Его последний арест состоялся в сентябре 2009 года. Рональд Эдвард Поппа родился 17 мая 1947 года. Родился и вырос в Бруклине, Нью-Йорк. Он посещал престижную среднюю школу Стайвенсант на Манхэттене, где он был членом латинского клуба и работал в методическом бюро. Бывший одноклассник сообщил, что после окончания средней школы Поппа поступил в близлежащий городской колледж, но бросил учебу в конце 1966 года. Поппа стал бездомным в начале 1976 года. 24 мая 2012 года, за 2 дня до нападения, его обнаружили работники программы помощи бездомным Майами и предложили ему услуги фонда помощи бездомным округа Майами-Дейд. Однако Поппа отказался от помощи. На момент нападения семья Поппа, включая его дочь, ничего о нем не слышала более 40 лет. В течение этого времени они предполагали, что Поппа мертв, и подозревали, что он покончил с собой. Они были потрясены, узнав, что на момент инцидента он был все еще жив. С тех пор Поппа завершил лечение и в последний раз проживал в учреждении Medicaid. Он проходил диатерапию и трудотерапию и начал учиться играть на гитаре. Как вы считаете, что спровоцировало такое поведение нападавшего? Как теперь этому бедному Поппа с таким лицом и без глаз? Какое наказание, как вы считаете, заслуживает Юджин? Пишите свое мнение в комментариях, но перед этим обязательно подпишитесь на канал и поставьте лайк, чтобы не упускать новые ролики. Ну а я с вами прощаюсь. Всем пока. Кто эти страшные люди, совершающие немыслимые преступления, и как вовремя определить, что человек, с которым вы общаетесь, нарцисс или психопат? Как сохранить себе жизнь, когда вам стало понятно, что вы находитесь рядом с такой патологической личностью? Смотрите информацию на нашем основном канале, ссылка на который стоит под этим видео. Прошу вас не забыть поставить лайк за нашу работу и подписаться на наш канал, чтобы не пропустить новые истории о чудовищных преступлениях, совершенных нарциссами и психопатами. Подписывайтесь также на наш телеграм-канал, ссылка на который указана ниже. Там мы ежедневно публикуем информацию о новых преступлениях психопатов. Если есть интерес к резонансным преступлениям известных людей и звезд шоу-бизнеса, подписывайтесь на наш второй канал, ссылка на который будет указана ниже.